Всем привет! У нас на станции вы можете заказать масла для своего автомобиля. Мы подберем все допуски и посадки для вашего мотора и сделаем полное техническое обслуживание вашего автомобиля. Также мы подбираем все фильтра, воздушные, кондиционера, мотора, топливные, масляные фильтра. Вы все можете купить и заказать у нас на станции, и мы их заменим. Также наша станция выполняет диагностику подвески. Мы можем заказать все нужные запчасти, все нужные расходники для вашего автомобиля, заменить их и сделать развал схождения. Также у нас на станции представлена жидкость омывайка из актуального, да, зима впереди, минус 25. Пользуюсь я этой жидкостью в свой автомобиль. Пахнет очень приятно, бубльгум, жвачкой разные. Также жидкость у нас есть по замене охлаждающей жидкости HEPA.